Друзья, приветствую на канале Scale Pro. Давно напрашивался такой обзор, сравнение. Приехала посылка от моего партнера Quinta Studio. Замечательные 3D декали. Вот здесь собраны такие основные декали на те модели, которые я в ближайшем перспективном будущем буду собирать. Буду выкладывать на канале видео, будут интересные сборки. Значит что, первое, я отвечу, наверное, на тот вопрос, который называется видео. А они нам нужны? Отвечу сразу да. Нужны. И сейчас дальше я объясню почему. Значит, я покажу, сделаем обзор на эти декали. Далее я покажу сравнение с фототравлением. Я думаю, это очень многим интересно. Чем, к примеру, они лучше или хуже того же цветного травления от Эдуарда. Есть у меня вот такие наборы, есть такие же наборы 3D. Далее я покажу, как пользоваться ими. Думаю, один раз лучше посмотреть, чем читать, где-то интересоваться. И в конце ролика сделаем конкурс, разыграем призы. Ну, об этом будет в конце. Также переходите на мой сайт, находится под видео в ссылке. Ну, давайте рассмотрим. Вот, к примеру, Су-25УБ в 32 масштабе. Всегда самый главный вопрос к Эдуарду возникал цвет. Не знаю, мне еще практически не попадалось, чтобы что-то попадало цветное фототравление в цвет необходимый. К примеру, видим здесь, зная цвет, вот цвет, который дает Quinta Studio на своих декалях, он практически тот, который нам нужен. У Эдуарда он более темный и немножко, скажем, не в ту степь. Поэтому и это в принципе касается большинства цветных фототравления цветного. Вот, далее по проработке. Ну, здесь, конечно, очень сложно сравнивать, потому что здесь технология 3D печати, соответственно, здесь трехмерные выпуклые все части. Далее, что касаемо самой проработки, точности надписей, кнопок и всего остального. Ну, я скажу, что на Quinta все-таки они более точные и ровные. На цветном фототравлении они чуть более размытые. Ну, поэтому у меня этот набор тоже лежит под грача. И не буду я его использовать однозначно. Потому что, ну, только одни минусы, скажем, то есть преимуществ особо никаких нету. Далее МиГ-21. По МиГу-21, скажем, ситуация та же самая по цвету. То есть не совсем попадает эдуардовская в цвет. Единственное, что еще просим у Quinta Studio, в перспективе они будут указывать в инструкции цвета, которыми лучше красить, чтобы люди не мучились, не подбирали эти цвета. Потому что, к примеру, если ты используешь цветное фототравление Эдуард, тебе приходится подбирать, и, соответственно, у тебя уже кокпит получается, ну, совсем не тот цвет. То есть
а выкрасить, естественно, фототравление цветное в другой цвет, ну, это нереально. То есть никто этого делать не будет. Ну, здесь видно то же самое с проработкой. Все рычаги, все кнопки трехмерные, выпуклые. Очень красиво. Далее. Есть у меня еще фантомовский F4E. Здесь F4G. Ну, цвет у них одинаковый, интерьерный. Вот опять. Также касаемо цвета. Если, к примеру, на МиГ-21 он более-менее где-то близок друг к другу, то здесь совсем цвет отличается, и правильный цвет он более серый. Если мне память не изменяет, по-моему, 317 ганзовский. Чуть-чуть даже высветлить. Вот, и также здесь он куда-то уходит в голубой, то есть, что неправильно. Также все полностью гладкое. Вот здесь проработка отличная. Все трехмерное. Все выключатели, тумблеры. Все видно. Так, теперь покажу, как это выглядит уже готовое. Интерьер Су-25 ОБ в 32 масштабе. Не покрашено, но смысл понятен. То есть вот так это выглядит. Очень красиво смотрится. Вот так вот все. Можно сказать, практически уменьшена реальная копия интерьера. Не будем вдаваться подробности того, у кого в плане технически более правильно или более неправильно приборы стоят. Мы будем выбирать из того, что есть, то, что нам будет более интересно, более красивое. Так, далее я покажу, как правильно с ним работать. Теперь я покажу, как правильно с ним работать. Сложного здесь абсолютно ничего нету. Ну, лучше показать. Вырезаем то, что нам нужно. Здесь на примере приборки ГЛАЗ-66 в 35 масштабе. Значит, также секунд 20 держим в воде. Пробуем. Можно еще чуть-чуть подержать. Так, вот она у нас отходит. Теперь необходимо промокнуть салфеткой, убрать влагу. Можно ватной палочкой еще пройти с водой, убрать клеевой слой самой бумаги. Можно еще в воде чуть-чуть помочить. Вот так вот. Все.
Ну, она пока еще не готова к использованию. Необходимо дать минут 20 примерно ей подсохнуть, чтобы она вся высохла. В данный момент она очень гибкая. Чем хорошо еще при нанесении, к примеру, панелей боковых у самолетов, они часто имеют закругление к носу, вот, поэтому можно хорошо спозиционировать. Я ждать не буду 20 минут. Значит, в качестве клея можно использовать ультраклей Amamig или суперклей. Но лучше всего использовать акриловые клеи. Есть наши российские всевозможные, там, не знаю, Гамма, Сонет, еще что-то. Суперклей лучше использовать, конечно, гель, чтобы он меньше пропитывал саму подложку декали. Ну, я вот ультраклей сейчас. Также наносим аккуратно на декаль. Нанесли на декаль и на пластик. Ну, это голый пластик. В принципе, вы когда тоже будете наносить, уже будет все покрашено. Нанесли. И чем хорошо ультраклей, ультра-ПВА клей, тем, что у вас еще есть время спозиционировать. То есть, видите, он не сразу схватывается, можно поставить. Ну, им, кстати, тоже так же хорошо в моих видео. Я иногда применяю фотооторвление, просто можно клеить. Тоже дает. Есть, конечно, суперклей с ременной задержкой. Вот, но удобнее, приятнее работать с таким клеем. Ну, по факту получается все. Приборка на месте. Она больше никуда не денется. Очень красиво, аккуратно. Также клеить можно на X22 томиевский лак прозрачный, акриловый. Можно клеить на футуру. Далее, ни в коем случае нельзя использовать всевозможные жидкости для декали, микросол, микросет, всевозможные. Не нужно от слова совсем. Старайтесь избегать смывки агрессивной сверху, потому что они все-таки, это не металл. Вот. Ну, это в принципе вот самые основы по работе с этими 3D декалями. Ну, еще можно использовать микроскейловский, для фольги есть клей, тоже он типа ультра ПВА. Ну, такая же основа, похожая. Вот, поэтому, в принципе, очень широкий спектр клеев. Не забывайте, в конце ролика будет конкурс, розыгрыш призов. Сейчас немножко рассмотрим красивые 3D декали. Очень они мне нравятся.
Всю продукцию компании Quinta Studio можно заказать на их официальном сайте. Также они делают остекление кабин. Правда, пока еще немного здесь есть продукции. Но, может быть, кто-то для себя что-то найдет. Также 3D интерьеры, которые мы с вами смотрели в обзоре, можно непосредственно здесь купить на сайте, посмотреть, приблизить более подробно. Ссылку я оставлю на сайт в описании. Ребят, ну теперь конкурс, как я и обещал, чтобы не было обидно БТТшникам и авиаторам. Значит, приз будет 3D декаль на КамАЗ Мустанг и F-16 Суфа Хасигава. Значит, условия конкурса простые. Должна быть подписка на канал быть. Оставляйте обязательно комментарии под этим видео. Ну, к примеру, что бы вы хотели видеть на канале. Или еще какие-то пожелания. Далее. И репост данного видео в ВКонтакте. На следующем видео, на ближайшем, я запущу специальную программу. И разыграем случайным образом победителя. Кому повернется удача, получит 2 этих замечательных набора. Давайте, наверное, еще сделаем так. Набираем, давайте, наверное, 400 подписчиков. И после того, как 400 подписчиков наберется, также разыграю видео. Этот замечательный Тан Т-3476, одна из последних новинок звезды. В комплекте будет металлические траки от Мастер Клуб, точеный ствол и фототравление. То есть максимальный набор. Набираем еще до 400 подписчиков и сделаем еще один конкурс. Всем спасибо, оставайтесь на канале, будет много интересного.